Житье тому, любезный друг, кто страстью глупой не болен, кому влюбиться не досуг, кто занят всем и всем доволен, кто Наденьку под вечерок за тайным ужином ласкает, и жирный страсбургский пирог вином душистым запивает, кто, удалив заботы прочь, как верный сын пафосской веры, проводит набожную ночь с молодой монашенкой Цитеры. Поутру сладко дремлет он, читая листик инвалида, весь день веселью посвящен, а в ночь вновь царствует Киприда. И мы не так ли дни ведем, Щербинин, резвый друг забавы, с амуром, шалостью, вином, пока месь молоды и здравы. Но дни молодые пролетят, веселье, нега нас покинут, желанием чувства изменят, сердца иссохнут и остынут. Тогда без песен, без подруг, без наслаждений, без желаний найдем отраду, милый друг, в туманном сне воспоминаний. Тогда, качая головой, скажу тебе у двери гроба: ты помнишь, Фанни, милый мой? И тихо улыбнемся оба.